Всем привет! Мы заказали в розетке фен Ремингтон. Вот такой вот. Заказывали специально небольшой. Вот. Распаковываем. Заказывали мы в розетке, но забирали сами, без доставки. Если тоже так будете делать, рекомендую забирать либо в выходной день, либо в какой-то рабочий, потому что после работы у них стало много очередей. В комплекте у них гарантийный талон заполненный. Вот диффузор, направляющая. Сам фен. Как я говорила, мы заказывали небольшой. Обратите внимание, что ручка здесь не складывается, но в принципе он достаточно компактный. Кнопочка холодная обдува, переключение скоростей. Вот. Обратите внимание, такая вот мелочь и приятная. Заглушка на вилку. Еще есть инструкции. Здесь данные по гарантии, куда можно обращаться. Не только в нашей стране. Инструкция. Так, на русском пока не вижу, но думаю, да, вот есть. Давайте проверим. Направляющие в некоторых моделях писали, что очень плохо держится. Мы сейчас с вами проверим. Держится, в принципе, достаточно крепенько. Так что пока могу рекомендовать.